Распространенная проблема: дребезжит кулер видеокарты. Это происходит потому, что износилась втулка. Но не всегда есть возможность заказать новый кулер. Иногда хочется сэкономить, а возможно есть жажда что-нибудь поломать. В этих случаях можно самостоятельно произвести ремонт неисправного кулера. И этому мы сейчас научим. Демонтируем кулер и разбираем. Осматриваем ось. Она не шатается и не имеет дефектов. Демонтируем изношенную втулку и меняем на новую. Готово. Сейчас покажу второй способ ремонта. Находим подходящие подшипники, замеряем наружный и внутренний диаметр. Отлично, все подходит. Устанавливаем их в посадочное место и защелкиваем стопорное кольцо. У нас получился практически вечный двигатель, вечный кулер. А если вам не хочется пачкать руки, то обращайтесь в IT-мания.